Вот здесь вот. Высотой 70 с копейками сантиметров, длиной там 56, шириной 37. Думаю поставить его здесь. Тут будет унитаз, например, стиралка. Скорее всего, будет глухая стена, чтобы этого безобразия не было видно. Здесь будет у меня дверь. Зашел. Но носить дрова практически через весь дом – это полная чушь, и так делать нельзя. Грязь будет всегда. Я думаю, здесь, когда уже… котел сейчас пока стройка будет так. Далее, потом в процессе я вырублю здесь проем, окно, может быть, немножко не доходя уровня пола. Такое окно подачи дров, я бы так назвал. Чтобы можно было ведро с золой подать туда-сюда, чтобы можно было сюда. Один человек, например, там стоит, дрова, тем более у меня вон там за окном куча всякой лежит. Вот. За углом очень удобно. Прошелся с той стороны, открыл предварительно. Может, наглухо будет закрыто, не знаю. Изнутри, может, какой шпингалет. Вот, открыл, подал сюда дрова, наложил их. Там на сутки, на двое, не знаю, пока еще не знаю по горению. Обещают вроде медленное горение. Вот. Все, закрыл. Периодически можно приходить, в ванну руки помыл, подкинул пару полешек. Все. Так не напряжно. Думаю, так будет лучше, чем бегать вот через всю эту с дровами и хранить дрова здесь, чтобы не ходить на улицу в трусах, например, когда проснулся, что у тебя холод собачий. Труба напрямую сразу туда и наверх по улице. Вот такой вот предварительный просмотр подключения. Это у меня будет на потребителя идти. Вот вверх пошла, и вон там вон котел, и вверх на второй этаж. Далее снизу пришло, но сейчас что я не докупил, забыл. Котел я подниму вот где-то на эту высоту, наверх. Вот, то есть мне трубу надо будет опустить вниз и по полу провести. Здесь у меня будет на бойлер косвенного нагрева либо тепловой аккумулятор уходить. Две трубки. Но я сейчас так просто... Сейчас еще, наверное, заеду в Мурлен, закуплюсь. Вот. Соединения будут обязательно разъемные, потому что если котел в случае замены, вот американка, переход на полипропилен на 40-й, здесь тоже американка. Отсоединил и отключил. Также роль вот это опускание. Я хотел сначала горизонтально сделать выпуск, а потом подъем. Но роль вот это опускание сейчас уже смотрю, что труба выхода будет здесь, и она будет выходить сюда, и будут мешаться трубки. Поэтому пока так. Сейчас фантазирую по поводу поднятия котла. Так как он у нас 70 с копейками сантиметров, неудобно класть туда. Далее, высота, которая над ним, она не функциональна. Тут максимум можно положить какую-нибудь фигню, потому что здесь будет термометр вставлен. Здесь термоклапан, который будет открывать-закрывать. Вот. Если я так вот стою, сейчас вот я поднял на 35 сантиметров, 25 вот этот блок, 10 вот этот. У меня появляется дополнительное пространство для дров каких-нибудь. Вот. И вот здесь вот я могу обслуживать, например, заменить тен электрический и пройти подальше, если что-то там еще поковыряться. Вот. Сейчас вот, если еще поднять на 10 сантиметров, чтобы состыковались вот эти две трубы, думаю, что вот эта труба, которая здесь будет выходить, она не сможет у меня, не знаю, может мешаться будет что-то вот в этом месте, поворот. Ну, сейчас вот смотрю, довольно-таки мне вот, например, нравится, удобство есть. Я бы дверь, конечно, в другую сторону бы перевесил с такими этими. Может быть, подвинуть немножко в бок. Мне сказали минимум 15 сантиметров, я сделал вот 20 сантиметров от стены.
Сейчас подумаю, что... Но зато, если я здесь сделаю окошко погрузочно-разгрузочное, я смогу вполне даже рукой доставать и подкладывать поленья напрямую с улицы. Открыл, подложил, закрыл. Вот так вот. Пока мысли такие. Но придется тогда, скорее всего, класть все это дело на клей. Сейчас вот приклеить к полу, чтобы уже намертво было. Чтобы хоть как-то закрепить, наверное, за клеем не поеду. А на обычную штукатурку сейчас положу их. Я думаю, зафиксируется нормально. Вот, прогрунтовал. Сейчас жду высыхания. Сейчас прогрунтую блоки, чтобы потом завтра можно было уже на твердое основание поставить. Такая вот аккуратненькая дырочка. Ребята закрыли, чтобы не сифонило. Провод, думаю, буду немножко убирать, закрывать, потому что вот здесь вот будет самое жаркое место. Вот на этом месте самое жаркое место. Дальше идет сэндвич-панель, которая уже теплоизолирована. Вот это будет самое жаркое. Крайне странная вещь по поводу диаметров. 40-й диаметр полипропиленовой трубы соответствует диаметру 1 дюйм. Но почему-то вот родной его выход дюйма 1/2. Или дюйм с четвертью, не помню. Вот. Зачем так делать? Получается, если подводить дюйм с четвертью, получается, нужно... Здесь будет заужение. Потому что труба заходит вовнутрь. У нее еще плюс свои стенки. Вот как раз на толщину вот этого всего. То есть всегда приходится покупать дополнительный переходник. Пушка работает на 100% только при полном баллоне. Когда он начинает заканчиваться и замерзать, давление уже не то. Все меньше, меньше. Так что, если что, пушку надо, наверное, покупать с запасом по мощности. Так, ну вот так вот я подключил насос сюда, на подачу. Вот, кранчик перекрывающийся. Сделаю, наверное, автоматику. Будет работать по датчику. Если, например, температура упадет ниже 25 градусов, включится электрокотел на подаче 25. Следовательно, на обратке обычно у меня там минус 10 градусов, то есть 15. Вот такая вот система. Сейчас узнаю, как этот термоголовку ставить, которая будет клапаном шевелить. Воду уже залил, вот капельки полная. 35 литров. Сейчас утеплим промежность. Головку уже ставят ребята. Ну, на всякий случай, на потом провод пущу, когда уже, наверное, по готовой стене. Вот. Тоже будет подстраховочный. Совсем на минус, наверное, сделаю его. Попробую погонять его без насоса. Посмотрю, что будет. Если сможет циркулировать естественной циркуляцией, возможно, даже уберу насос. Если будет все это прям вот четенько идти. И поставлю, возможно, клапан вот сюда, обратный, чтобы оттуда шло, а туда нет. Если вдруг включится вот этот насос, он будет давить в обе стороны одинаково. Но здесь ему будет проще пропустить по этой системе. Вот. Здесь поворот, хотел на улицу вывести. Ну, сделал так вот. Будет угол подогревать. Тут у меня минус обычно. Вот. Чтобы он вот по этому маленькому кругу не пускал, потому что ему так легче будет, сделаю здесь обратный клапан, который будет затыкаться. Когда будет давление отсюда, он будет закрываться. Когда будет оттуда, он будет открываться. Так, все, сейчас запустим. Уже дрова заложил. Газовой горелкой буду разжигать. Так удобнее, чем спичками, наверное.
Вот так выглядит дымоход. Вон уже дым идет. Разогревается очень быстро. Попало отверстие на стойку лесов. Ну, ребята быстро сделали. Сместили. Все. Тепло, хорошо, бесплатно. Какие-то ответственные работы предпочитаю, наверное, вызывать все-таки мастеров, которые уже этим занимались. Бывает, вроде на вид что-то легко, а все нюансы не учтешь. Видосики тоже не насмотришься особо. Вот. И не каждый мастер скажет что-то. Бывает какой-то нюанс, о котором, вы знаете, глаз уже замылился. Одно и то же каждый день. И, например, он не счел нужным там указать где-то в видео в своем. Вот. А ты из-за этого нюанса можешь потом сделать себе бяку. Вот. Что мне не нравится, то, что из всего этого, то, что дров у меня куча сейчас, вот, а елкой топить нельзя. По сути, дрова уже высохли, но елкой топить нельзя. Говорят, лиственницей какой-нибудь, лиственными деревьями, либо березой. Ну ладно, что, полежки подкину, вот эти вот, которые очищают дымоход. И в путь. Залезу, почищу. Не покупать же сейчас зимой. Сейчас цены выросли на дрова. Я что-то как-то не подумал. Живу всю жизнь в Москве. Откуда я знаю, что березой топят? Откуда мне знать? У меня батареи там сами включаются. А здесь все приходится самому делать. С нуля и до конца. Так, ну вот такой вот котел поставил на постамент, кто не видел. Есть такая вот заглушка, я так понимаю, чтобы не было угарных газов. Отводы сделал здесь и там. На бойлер косвенного нагрева. Сейчас отрегулирую себе. Дойдет до 60 градусов. Регулировка происходит так, чтобы оставалась спичечная головка потока воздуха. Это, я так понимаю, воздух для дожигания газов. Вот она как горит. Все хорошо. Дым сюда не идет. Прям видно даже, когда языки пламени выходят. Они вот так вот обходят и сразу вот в эти отверстия уходят. И в дымоход. Вот, рожек происходит. Закрыл. Здесь открывается дело. Вот. И здесь можно вот сюда вот газовой горелочкой вот такой вот направил без вопросов. Все отлично. Закрывается, мне очень нравится, плотно так. Минусы в том, что купил резиновый уплотнитель, а он при закручивании выдавливается. Так что вот здесь я не плотно закрутил, но вроде пока герметично. Вчера довел до состояния кипения. Все выдержало. Ровно 100 градусов было. Здесь у меня показало буквально в 2 метрах от этого, что температура всего лишь 60. Значит, некорректно все-таки труба скрадывает. Отключил насос. Самотечного прохождения нету. Так что буду сейчас думать, что делать. С насосом, скорее всего, будет какой-нибудь там аккумулятор, преобразователь, что-то такое, чтобы, он это отключится, вот, но на случай кипения датчик сработает, насос включится, там какое-то время он прогоняет, чтобы хотя бы не закипел котел. Может быть, какую-нибудь придумаю подстраховку. Не знаю, пока еще не придумал. Разрыв какой-нибудь цепи, чтобы она закрывала, поддувала. Все. Рекламировать фирму не буду. Есть нюансы, которые мне немножко не понравились. Вот. Так бы хотел, конечно, я пройтись по ихнему магазину, показать тут по Солнечногорску. Но, не знаю, может быть, у меня какая-то такая психологическая болезнь, но
очень много работ, которые делают посторонние люди, мне не нравится качество их. Вот. Ну и свое качество нравится, но потом со стороны, когда взглянешь уже через какое-то время на свою работу, думаешь, что за фигню я сделал. Вот. Он поначалу очень сильно нравится. А тут, когда, знаете, может быть, если бы у меня умственная работа была, мне бы все нравилось. Что я там заплатил и все, да, и пошел в свою бухгалтерию колупать. А тут, когда сам руками работаешь, думаешь, что можно и лучше, что какие-то медленные ребята, что-то такое. Но это, скорее всего, только психологический какой-то такой настрой. Вот. Возможно, они делают так, как они умеют. Все. Всем пока. Удачи. Лайки, подписки.